Успокаивает, правда? Есть такое, это не знаю, мне кажется, немножко предвзятое, что ли, мнение о том, что печку топить это так сложно, что время там занимает. Ну, что я могу сказать? Я, допустим, как девочка, выросшая в городе, я раньше на даче и мангал-то не могла по шашлыки распалить без пол-литра разжигающей жидкости. А теперь абсолютно спокойно сама, если Женьки нету. Да и если Женька дома, тоже все равно иногда сама берусь, растапливаю печку. И дрова принести, и золу вычистить. Но не зря же говорят, что как бы есть 3 вещи, на которые можно смотреть вечно, да, и огонь одна из них. Поэтому мне, как и раньше, так и сейчас, непонятно это мнение о том, что печку топить это какая-то такая сложность. Просто вот мы когда только собирались, вообще когда шел только разговор о том, что там дом, печное отопление, для меня единственным критерием таким обязательным, очень важным для меня было вот именно вот стеклянная дверка в печку. Очень мне хотелось именно наблюдать, потому что за огнем вот так вот сесть перед печкой и смотреть, как оно там все это горит, тлеет. Да, иногда нет времени. Иногда ты просто закидываешь, растапливаешь печку. Ну и по мере необходимости там подкидываешь, может, дров. Но иногда очень классно так вот сесть и смотреть. Очень здорово. Прям, знаете, если брать, составлять список каких-то вещей, которые за всю жизнь нужно как бы исполнить, каких-то желаний, да, вот тут нужно прям галочку поставить, что вот желание исполнено. Не надо, зайка. А меня фотографируешь? Потом тебя сфотографирую, хорошо? Нет, еще. Прям сейчас надо фотографировать тебя. Давай я еще чуть-чуть поснимаю печечку, да, как огонь горит, а потом тебя фотографировать, ладно? Что это? Огонь? Да. А вот это печка. Да. Печку мы зачем топим? Не знаю. Как это не знаю? Чтобы тепло было дома, да? Да? Я сама. Волшебный звук. Жаль, что через камеру нельзя почувствовать тепло.
Спасибо всем, что оставались с нами и смотрели на огонек. Хорошего вам вечера.